Quarta carta ci diverte proprio. Можна започати позається ваші карти, прямо попадали среди команд второй лиги. На данный момент площадка команды, представляющая группу А, команда Белгороды, команда Видеоплатина. Команда Белгороды играет в футболку, Видеоплатина, футболки комбинированного бело-голубого цвета. И судейская бригада служит матча. Глядя канала Сергея Григорьевича, мы нас находим на часе, где первый минут первого тайма, счет по ничейный, новое играет. Первый футбол приводит. Шаг влево, да, так стоит. Бум. Просто Без игроков, внимательно. Там играть. Не, да я еще чебок.
На своей половине. Хватит на первый. Вот, заводите, раз. Два. Не вышел. Ничего, получится, а? Забыли! Пятый номер команды. Карточку. Второй гол Платинум.
Третій кол Природи. Счет на площадке Сенка 1-0. Берите по сигналу.
Має Акапар 12 номер команда класу. Четвертый команда. Желтый аут, да. Спокойно. Рома, Юра. Забей. Хорош, хорош. Проси, Миша, Миша, проси. Хватит, Миша. Сань, нет. Юль. Головой. Сань, чуть-чуть раньше, Сань. Я взял 25. Домой, Юра! Юра! Пол. Четвертый команда. С ним внимательно. Прыгай. Да, Юра! На своем месте. Говорю, на своем менять. Здорово! Вдвоем идете, один туда улетит. Итак, второй тайм на команде Дом природы. Напоминаю, не играет желтая футболка команда Юрий. Ну, футболки комбинированная. И в счете 3-1 в команде Юрий. Поэтому начался второй тайм. Платный телефон. Неправильно въехала.
Зажимай до первого. Вперед другом. У вас тоже своя есть? Не, у меня. Ну, ничего своего нет. А я тут сегодня вышла с утра, Ты меня сдала, да? Шаурмой сдала, с чашкой сдала. Невкусно. Давай!
Игорь Сергеевич, 15 новая команда Платина, счет на площадке 4. Второй гол. Да!
Александр. Итак, давайте нам